Масштабные роботи по ремонту дорог в Одесі та області були розпочаті ще в 2011 році до повної реалізації проекту «Народный бюджет». На данный час в рамках инициативы губернатора Эдуарда Матвейчука та фракции партии регіонів в Одеській міській ради здесь курс на ремонт дорих и властных межквартальных проездов. В рамках инициативы народного бюджетности в этом году это впервые за последние пять лет будут проводиться работы по внутриквартальным проездам. На сегодняшний день, как бы, мы работаем и в текущем ремонте, и приступаем с середины июня, начала июля уже масштабные типа внутриквартальные. Мы совместно с управлением дорожного хозяйства, совместно с коммунальным предприятием дороги Одесские, мы выехали на объекты, просмотрели качество, ну и те, так сказать, дефектные акты, которые были подготовлены, и выбрали самые наиболее сегодня такие плохие объекты, с которых как бы и включились в народный бюджет, и которые будут делаться в этом году». За один рік здійснити ремонт такої кількості міжквартальних проїздів практично неможливо. Тому в цьому році за заявками жителів в рамках народного бюджету будуть відремонтовані близько 120 об'єктів, які знаходяться в найбільш критичному стані. Виборка відбувалася по заявкам саме людей. тому і назва народний бюджет ініціатива вищого руководства і області і города синіціонувала саме кричащі об'єкти. Но хочу вас заверить, что это только начало работы. Они будут продолжены и в этом, и в следующие, и в последующие годы. Независимо на того, что сам процесс реализации работы достаточно сложный и потребует времени, ряд ремонтных работ уже стартовал. Во-первых, мы сделали по, ну, по желаниям жителей как бы все дефектные акты. После этого, согласно законодательству, сегодня денежные средства могут выделяться только после того, как сделан проект, каждый внутриквартальный проект. После этого должна быть проведена экспертиза, и только после этого мы можем заключить, там подрядные организации могут заключить договора на производство работ. Текущий ремонт производится для чего? Для поддержания эксплуатационного качества асфальтового покрытия. То есть он только обеспечивает проезд. Капитальный ремонт и реконструкция обеспечивает замену всего полотна. Около 70% дорожной сети города были построены еще 30, 25, может даже больше лет. И нарекания качеству тех работ нельзя предъявлять. Ведь уже прошли больше двух лет межгарантийных сроков эксплуатации этих улиц. И в рамках народный бюджет мы сейчас поддерживаем их эксплуатационное состояние. Это, конечно, только початковый этап. Программа будет продолжаться протягом пяти лет. И будет полностью доведено до завершения, зазначають представники влады. Город будет приведен в порядок и по текущему ремонту, и будет произведена несколько реконструкций улиц, и капитальный ремонт, в том числе обычных магистральных проездов по городу. Работа они сделали отличную. Здесь не пройти ни с ребенком, ни коляска, ничего. А сейчас идет, что душа радуется. Просто благодарность, кто это спланировал.